محمد صل على محمد صل على نبينا صل على محمد. اوكي चलो मैं इसको السلام عليكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله.
الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. По милости Аллаха, мы опять имеем возможность участвовать в очередном ежегодном съезде. В прошлом месяце был ежегодный съезд в Германии. И также в Канаде. Одновременно в Германии и в Канаде. Это наша крупнейшая община в западной полушарии. Также в других странах также проводился съезд. Прошел съезд. Прекрасно, очень успешно прошли эти съезды, и члены общины были свидетелями исполнения божественных обещаний по помощи Мессии Бетавану и его общине. Здесь, в Великобритании, ежегодный съезд имеет особое значение, потому что все внимание на нем, так же как и членов общины, так же и наблюдателей внешнего мира. Во всех отношениях этот съезд, это Джалса Салам, признается как международный съезд. Он уже давно не считается съездом Великобритании, он считается съездом, всемирным съездом нашей всемирной общины. Касательно съезда в Германии, я сказал, что съезд в Германии тоже постепенно становится многонациональным и международным съездом. Много стран там представляется. Что касается посещения, возможно, на съезде Германии больше участников, чем здесь. Однако главный, центральный съезд это здесь, съезд Великобритании. И участие в этом съезде Великобритании. Здесь участвуют со всего мира, потому что халиф, глава Всемирной общины, проживает здесь, в Великобритании, поэтому и по количеству участвующих стран, и по представительности, конечно, здесь более представительный съезд. И ответственность работников съезда здесь
конечно, от этого выше из-за статуса этого съезда. И здесь, в этом нашем большом имении Хадикатуль Махди, специальные приготовления ведутся задолго до начала съезда, очень тщательно. В этом отношении я сказал служителям съезда Великобритании, я привлек их внимание к их обязанностям, к их особой ответственности ввиду особого этого съезда. По милости Аллаха, мусульмане Ахмади, живущие в Великобритании, будь это взрослые или молодые, женщины, мужчины, парни, девушки, последние 35 лет, как раз уже центр Всемирной общины здесь существует, находится здесь. И поэтому они стараются прикладывать все усилия и исполняют свои обязанности с удовольствием. Хотя история Всемирного съезда достаточно уже немалая, уже достаточно долгая. Потому что, конечно, до того были здесь определенные собрания местной общины, но с тех пор, как халиф переехал жить в Великобританию, съезд Великобритании, конечно, обрел особый статус 35 лет назад. И когда сюда переехал четвертый халиф, предыдущий халиф, он направлял, наставлял местную общину Великобритании обретать определенные навыки. И также из Пакистана много приезжало помощников, в том числе, чтобы организовать гостиничное хозяйство, кухонное хозяйство, кухонную службу съезда. Потому что тогдашние возможности были несравнимы с возможностями общины в Пакистане. В то время для принять 4-5 тысяч людей было очень большим вызовом. Потому что в Пакистане 200-250 тысяч гостей одновременно обслуживалось, участников съезда. Но после переселения халифа сюда, я участвовал там тогда, и видя, какие вызовы здесь стоят перед организаторами, было видно, что для организовать съезда 5-6 тысяч участников это вызвало очень много тревог. Но сейчас, видя, сколько служителей здесь и помощников, очевидно, что они, наоборот, они могут помочь даже общине Пакистана. Например, во время инспекции, готовности служб, в том числе и кухни, один из служителей из секретариата по внешним связям, он находился рядом как раз после приема пищи. Я видел, как он позвал одного работника из Пакистана, поговорил с ним. Я спросил его, о чем, какая была проблема. Он сказал, что этот хлеб, приготовленный здесь на нашем хлебозаводе, мини-заводе, личный, а тот, который в Пакистане мы готовим в наше время, нам приходится сначала готовить персонал несколько дней до съезда. Но там у нас не получается такого же качества, как у вас здесь. Поэтому я говорил этому работнику, обсудите качество выпекаемого хлеба со службой съезда здесь, в Великобритании, и узнайте, в чем секрет такого качества. Мука, это вода, что еще?
технология. И по милости Божией работники здесь, служители сюда, обретя огромный опыт, стали экспертами. Так что хлеб, выпекаемый ими, особый. Так что даже посетители из нашего в Рабве отмечают это качество. В этом году наши молодые инженеры улучшили работу оборудования, хлебопекарного оборудования. То есть вот эти инженеры, они молодые инженеры, молодые специалисты, и они также посвященные служители общины. Они как раз в этой команде служат и стараются и дальше улучшать качество выпекаемого хлеба. То есть они оптимизируют процесс далее, так чтобы легче было. Производить хлеб. То есть речь не идет о том, чтобы заменить ручной труд автоматическим, чтобы лишить благословения большей части служителей. Но все эти служители, они с большим усердием и преданностью служат на всех участках. И с какой целью упомянул все это? Было время, чтобы организовать съезд для 4-5 тысяч участников. Здесь, в Великобритании, был огромным вызовом, который вызывал много переживаний. И более 90% хлеба приходилось покупать. И нашим инженерам постоянно приходилось следить за процессом производства собственного хлеба. И очень много было испытаний. И старое оборудование, оно могло производить только несколько тысяч единиц. А сейчас мы видим, по милости Божией, 35-40 тысяч участников гостей, участников съезда, и как обслуживаются они все одновременно, и качество пищи, в том числе хлеба. Я периодически проверяю, инспектирую, и однозначно сейчас качество намного лучше, чем раньше. Всевышний Аллах да благословит всех этих служителей, вот эту интеллектуальную молодежь, таких наших молодых инженеров во всех отношениях, на всех участках, чтобы они могли жить гостей еще лучше, чтобы все команды на кухне могли каждый на своем участке улучшать качество обслуживания и качество производимой пищи. Всевышний Аллах благословит их, чтобы и дальше улучшалось. Также подразделение, которое занимается мытьем большой посуды, также они используют современные методы. Они перенимают опыт у общины Германии. И скоро вот это оборудование здесь тоже будет использоваться. Здесь приходилось вместе с использованием автоматических систем также мыть вручную. И тем не менее некоторые служители просят
разрешение мыть вручную, потому что это быстрее. Иначе это в 3 раза медленнее использовать автоматическое оборудование. И вручную даже получается проще и качественнее. Я пошутил. Я сказал, наверное, ваше подразделение есть как джинны, которые участвуют в процессе и не хотят принимать новые технологии и занимают время. Но эти ребята работают очень прилежно и прилагают все свои усилия. В Пакистане, в нашем историческом центре в Индии, в Кадяне, нанимают специальных мойщиков с сильными руками. Но здесь наши собственные члены общины очень преданно, с большой преданностью моют все это. И также все служители стараются улучшать во всех отношениях, в том числе делают шатры большего размера, так, чтобы все одновременно могли принимать участие во всех видах деятельности, в том числе вместе обедать и так далее, чтобы все могли все делать одновременно. Также отдел гигиены нашего подразделения, парковки, управление движением и так далее. У нас очень много служб, безопасности, конечно. Очень большое у нас это подразделение, служба. И многие другие службы съезда ведут очень большую работу. И все они, конечно, ведут очень большую работу. И тысячи служителей, они могут работать одновременно. Всевышний Аллах да поможет им исполнять свои обязанности наилучшим образом. И как я всегда говорю, что служители сил, я обращаюсь к ним, говорю, это ваша обязанность, чтобы всю энергию и всю преданность, которую вы проявляете, чтобы обслуживать гостей Мессии Обетованного, мир ему, вот этого желания нужно всегда поддерживать, чтобы оно всегда оставалось живым. И после проведения съезда будут также все эти временные постройки разбирать. И я всегда им говорю, чтобы ваша эта преданность и энергия проявлялась на ваших улыбках, на ваших лицах, чтобы вы всегда обращались ко всем гостям съезда с улыбкой и уважением. Это будет знаком качества вашего служения. Поэтому все должны, служители, помнить, что на этом съезде они зарабатывают двойные благословения Божие. И Бог сам благословляет особо всех служителей съезда. Вы получаете особое благословение и нового съезда, и также то, что вы обслуживаете гостей Мессии Обетованного, вы получаете двойное благословение Божие. Потому что Бог любит гостеприимство настолько, что Бог сам упоминая о пророке Аврааме, Ибрахиме. Не просто упомянуть то, что он принес еду. Первый он принес, он пожертвовал барашком. И как говорится в Коране, что этот жареный барашек тут же был подан к столу.
то время гостеприимство, какое только можно было предоставить, он ставил для гостя. Это было великое гостеприимство. То, как он проявлял гостеприимство в те времена на высшем уровне, он проявлял всегда, только мог. И, конечно, мы должны проявлять гостеприимство на уровне сегодняшнего дня, на уровне возможностей сегодняшнего дня. Гостеприимство должно быть таким, не обязательно, чтобы вы долгое время теряли, чтобы выбирать самого лучшего барашка, но нужно стараться разумно и щедро поступать. И, конечно, пример святого пророка Мухаммада также перед нашими глазами. То есть он всегда поступал в соответствии с возможностью, когда можно было угощать мясом, он угощал мясом. Когда было только молоко, он угощал молоком и так далее. По возможностям. И однажды, то есть вот он периодически поручал своим сподвижникам ухаживать за гостями, чтобы они умерли. И он также сказал, что те, кто верит в Аллаха и в судный день, 3 момента он упомянул. Все это связано с обязанностью по отношению к другим людям. И это, конечно, способствует тому, чтобы укреплять согласие в обществе. То есть говорить только добро, иначе не говорить вообще. То есть не надо говорить то, что не является полезным. И не надо ранить других никогда. И также уважать нужно соседей. Это великое право соседа, чтобы его уважали, чтобы за ним ухаживали и проявляли любезность. Все те, кто участвует в ежегодном съезде, все эти люди являются соседями нашими, наших членов общины друг другу. Поэтому и гости также ответно должны уважать служителей съезда. То есть это должно быть взаимное чувство. И когда они встречают друг друга, должны встречать друг друга с уважением, с любезностью. И третье, что он упомянул, уважать своих гостей. Особенно это требование к хозяину, принимающей стороне. То есть должна быть прекрасная атмосфера, мирная, дружелюбная. То есть из всех предписаний Аллаха это центральное наставление. И это признак верующего. Как пророк Мухаммад предписывал, когда много прибывает гостей, он распределял их по сподвижникам, чтобы каждый привел домой и ухаживал за гостями. И он учил, что это ваши братья. И не так же, конечно, замечает, насколько вы гостеприимны. И сподвижники старались проявлять гостеприимство на таком высоком уровне, что даже гости говорили, что наши хозяева ухаживали за собой намного лучше, чем за самими собой. И кормили нас лучше, чем самих. То есть таково было условие, такое было состояние веры сподвижников, стремление услужить гостям. Хотя наши и гости прибывают сюда, чтобы узнать побольше о религии, о вере, с этой целью. И поэтому это наш долг, наша задача, как нас призывал основатель нашей общины, мессия Битал мир ему, эти люди прибывают в этом благословенном религиозном собрании. Поэтому это наша обязанность, чтобы мы обслуживали их, ухаживали за ними. По милости Божией, Бог благословил наши ресурсы, наши возможности намного больше, чем раньше. Их сейчас у нас. Он даровал нам очень много возможностей, и поэтому наши члены стараются располагать гостей и даже дома у себя.
В таких случаях они могут брать еду из кухни, которая у нас готовится, но больше 100 лет назад при Мессии Бетаван такой возможности не было. И даже личное состояние членов общины не было сравнимо с сегодняшним. Все было очень скромным. Они не были такими обеспеченными. Порой детям приходилось засыпать голодными. И хозяева кормили гостей и сами воздерживались от пищи из-за недостатка. И это на самом деле идет от традиции сподвижников пророка Мухаммада ﷺ. И Аллах благословил, конечно, за такую преданность. И это, конечно, тот пример и совет, которому должны следовать. То есть гостеприимство, оно проявляется посредством чувства жертвенности. И члены нашей общины, многие стараются действительно жертвовать на этом пути. Есть люди, которые стараются максимально обслуживать гостей сами, как только могут. И, конечно, каждый служитель, каждый член общины должен стараться следовать этому наставлению и проявлять гостеприимство по отношению ко всем гостям съезда. Потому что в наше время такая жертвенность не требует от нас голодать, но требуется время, усилия и, конечно, уделять внимание, должное внимание, любезное внимание, чтобы никогда не проявлять какую-то неприязнь или отрицательную реакцию. Всегда нужно проявлять терпение, и всегда нужно промолчать. Это умение критически промолчать очень помогает. Потому что гости прибыли сюда с добрым намерением, чтобы утолить свою жажду знания, духовных знаний. Поэтому даже если вы правы, все равно извинитесь. И вот в этом состоит добронравие. То есть это то, что мы должны проявлять по отношению к нашим гостям в эти дни, во времена Мессии Бетавану. Именно это требовалось в очередь. И тогда, и сегодня. И в его жизни очень много таких примеров гостеприимства высшего уровня. Как он заботился о своих гостях, окружал гостеприимством такого непредставимого порой даже уровня. Однажды гости прибыли издалека. И, к сожалению, поведение некоторых служителей тогдашней кухни их разочаровало. Они отправлялись назад. И когда Мессия Бетаван Рыму узнал об этом, это записано свидетелями. То есть, в спешке он даже не успел даже одеть обувь, он буквально босиком за ними поспешил. И только когда они увидели, что сам Мессия Бетаван ему за ними спешил, они остановились, они сошли с экипажа, и Мессия Бетаван ему извинился перед ними и попросил их вернуться. И он сказал: пожалуйста, возвращайтесь на этом экипаже, я пешком
дойду. Ну, гостям стало стыдно, они не могли сидеть в экипаже, когда Мессия Бетал мир ему пешком. И когда они вернулись в гостиничное хозяйство тогдашнее, Мессия Бетал мир ему сам протянул руку, чтобы взять их багаж, и служителям стало стыдно, они стали ухаживать за гостями должным образом. И он находился, пока все не было обеспечено должным образом для этих гостей. И он сказал своим служителям: ну, смотрите, много гостей. Есть гости, которых вы узнаете, которых нет, которых вы не знаете. Поэтому нужно относиться ко всем людям и считать их всех одинаково достойными уважения и любезного отношения. У меня высокое мнение о вас, что вы заботитесь обо всех гостях должным образом на высоком уровне. Поэтому даже сегодня мы должны соответствовать этому ожиданию Мессии. И, конечно, напоследок я должен также упомянуть что-то и в адрес гостей. Конечно, все должны любезно относиться друг к другу, и принимающая страна, и гости. Ислам учит нас, конечно, уважать гостей и любезно к ним относиться. И также ислам призывает гостей стараться не перегружать принимающую сторону хозяев. Как пророк Мухаммад ﷺ учил, что старайтесь не задерживаться слишком долго в каком-либо доме, чтобы не стать обузой, потому что это некрасиво, потому что не в каждом доме есть такая возможность, чтобы с самого начала и полностью, что они ожидают. Например, если вы гостите у родственников, нужно помогать хозяевам в ежедневных заботах. И это прекрасно помогает сохранять и улучшать обстановку в отношениях с родными. Потому что иначе порой родственные узы ухудшаются. Бывает, теряется покой в отношениях. Поэтому это также и обязанности гостей. Осознавать, что и у гостей также есть определенные обязанности. Как и у хозяев есть долг гостеприимства, также и у гостей есть долг не перегружать гостей, хозяев. Здесь я также хочу обратиться к администрации, что те гости, которые здесь находятся, даже если они находятся достаточно долгий период, все равно нужно заботиться о них, нужно ухаживать за ними, как Мессия Бетал мир ему сказал. Касательно служб, например, гостиничное хозяйство, что это одно из важных элементов своего наследия. Всегда нужно проявлять добронравие, чтобы прекрасная атмосфера царила. И, конечно, в первую очередь нужно, конечно, распространять послание добра, говорить друг другу: мир вам, ассаламу алейкум. И как пророк Мухаммад ﷺ учил, что одно из качеств райского человека — это тот, который всем шлет и желает мира. Не только тем, кого вы знаете, но всем окружающим.
как Мессия Бетуан мир ему упомянул, что одна из целей съезда, чтобы люди собирались, так, чтобы отношения человеколюбия, дружелюбия росли, человеческие узы укреплялись, взаимная приязнь, братство. Это очень помогает. То есть, когда люди приветствуют друг друга таким приветствием мира, это очень помогает укреплять узы дружелюбия. И те, кто прибыли на этот съезд, они с намерением узнать больше о Боге, о духовной истине. И, конечно, мы должны помочь им утолить эту духовную жажду. Это наша главная цель. И, конечно, это можно сделать через укрепление взаимных связей, потому что иначе невозможно этому способствовать другими способами. Как Мессия Бетуан мир ему учил, что когда вы прибываете на этот съезд, на джалса, если вы прилагали усилия достичь этой цели, тогда любовь к мирскому уступает, она должна уступать. А любовь к Богу и к Его святому пророку Мухаммаду саллаллаху должна увеличиваться, как ко всем пророкам. И вот эта любовь к Богу и Его пророкам позволяет слушать все выступления и вникать. И тем самым человек приближается к Богу, и в том числе посредством молитв, в том числе посредством дополнительных молитв, в том числе предутренней. Поэтому все, кто находится здесь, должны прилагать все усилия, чтобы эта атмосфера очищалась, укреплялась, чтобы каждый участник мог укрепляться духовно. И все те, кто находится здесь с утра до вечера, чтобы они достигали этой главной цели съезда и приближались духовно к Богу, чтобы любовь к Богу росла в их сердцах. И это огромная миссия, которую нам доверил Мессия Бетуан мир ему, чтобы Всевышний Аллах, чтобы у нас любовь к Всевышнему Аллаху и Его пророку затмевала и другие виды любви, объекты любви. И если это происходит, то считайте, что вы достигаете цели проведения съезда. И все остальные удовольствия на съезде это просто как дополнительные элементы. Самая главная цель это укрепить свое духовное состояние. Если вы достигнете этого к концу съезда, то тем самым вы исполните цель съезда. Точно так же с точки зрения администрации. Бывают иногда недостатки, недоработки. Поэтому, если вы встречаете такие недостатки, то постарайтесь их не игнорировать и тем самым дать организаторам возможность исправить как можно скорее. Поэтому это также духовный долг гостей, стараться игнорировать и не обращать внимания на те мелочи. Я видел, как немало гостей, которые сами старались помогать хозяевам, фактически становились принимающей стороной. Где-то в отдельных моментах бывает, что служители не успевают обеспечить всю готовность на разных участках, например, в подразделении по ГГИ. И бывает, что гости сами помогают
где-то восстановить чистоту. Поэтому, конечно, задача не в том, чтобы испытывать терпение и готовность хозяев, но они должны быть доброжелателями, а по возможности и помощниками хозяев. Особенно там, где бывают моменты, как час пик, например, при парковке или выезде. Да, бывает, приходят жалобы, что не все участники доброжелательно взаимодействуют с служителями, со службами. Бывает, и одного-двух людей атмосфера портится, поэтому просьба ко всем, чтобы проявлять терпение, выдержку, даже если какая-то задержка где-то во время произведения съезда. Я вам всегда говорю, что всегда смотрите, что справа, что слева, в том числе с точки зрения безопасности. И в таких случаях, если администрация что-то советует, пожалуйста, исполняйте. И цель, конечно, участия в съезде – это чтобы получить благо. Поэтому мы должны и молиться за успех этого съезда. Потому что, к сожалению, иногда бывает завистники недоброжелательны. Например, в Пакистане положение членов нашей общины ухудшается из-за экстремистов. Надо молиться, чтобы Аллах исправил ситуацию, чтобы восстановилась там мирная ситуация, положение, состояние. Чтобы Всевышний Аллах расстроил все их планы против нашей общины, чтобы Аллах их призвал к справедливости своими способами. Много у нас служб различных наших собственных СМИ, их выставки работают. Наше подразделение организовывает интересные выставки, интересные семинары в перерывах. Поэтому по возможности старайтесь их тоже посещать. Также бывает объявление от нового спутникового канала МТА. Новое приложение запущено сегодня, называется MTA International. То есть это название нашего канала, Всемирного спутникового телеканала. Наше РТВ начало работу. LG Philips, Amazon Fire, Sony, Android. На вот этих вот телевизорах без спутниковой антенны можно ловить все наши каналы, МТА-1, МТА-2, МТА-3, Аль-Араби, МТА Африка, все их можно смотреть. В Америке уже есть на платформе Samsung. Это вот объявление от нашей МТА, поэтому зрители во всем мире могут получать пользу. После окончания этого пятничной службы я приму участие в официальной церемонии запуска этих. Всевышний Аллах да благословит всех участников получить максимальную пользу и благословение от этого съезда. Аминь.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر